господи, что с тобой случилось? Ты что сделала? Ты так преобразилась. Как бы минус 20. Я думала, что у меня какой-то гормональный сбой, что-то с моим организмом не так. Честно вам скажу, у меня был стресс. Этот вес был набран достаточно быстро и незаметно. Ну, в этой ситуации я согласилась. Другой бы пришлось бы отказаться. Ты меня мотивировала. Если ты хочешь, ты делаешь. Всем добрый день! Сегодня я расскажу вам историю пути в минус 20 килограмм и назову ее медленно, но верно. Знакомьтесь, моя клиентка Полина из города Санкт-Петербург. Здравствуйте. Полина является не только моим клиентом, но и близкой подругой, поэтому в самом начале работы была выбрана стратегия, которая минимизирует вообще любые стрессовые показатели, потому что именно стресс стал причиной набора лишнего жира. Полиночка, расскажи нам, пожалуйста, из-за чего все-таки случился вот такой колоссальный набор за достаточно короткий промежуток времени и что в дальнейшем подтолкнуло тебя на работу со мной? Этот вес был набран достаточно быстро и незаметно. Мне казалось, что я немножко, чуть-чуть не в форме, и я понимала, что что-то с этим нужно делать. Причины этого были, это сидячая работа, я сменила немножко свой вид деятельности. Да я бы сказала, не немножко, ты его сменила. Я сменила свой вид деятельности, потому что я хореограф, и всегда была в движении у хореографического станка, танцевала с утра до вечера, пары учебные. Здесь мне предложили должность, которая связана больше с бумажной рутиной, и, соответственно, очень много там на ней было стрессовых ситуаций, связанных и с людьми, и с документами, к которым я, возможно, не была готова. В свободное от работы время мне приходилось гасить свое нервное, вот этого состояния, я сталкивалась с паническими атаками, то есть мне всегда какие-то дедлайны, мне казалось, что я ничего не успеваю и так далее, то есть это ужасное состояние, в состоянии я находилась вечного стресса. Я заедала и запивала, как делают это и многие другие люди. И для меня оказалось очень важным место, где я работаю, и мне было трудно оттуда уйти. Но при том, когда я начала работать с Марией, когда я начала преображаться, когда я поняла, что этот стресс мне не нужен, я все-таки оттуда ушла. Сменила работу. Я сменила работу, да. Благодаря чему ты решила начать работу со мной? Этот толчок. Это цифра на весах. Цифра на весах меня просто поразила. Я позвонила своей подруге и попросила о помощи. В итоге она мне сказала, что Полин, нужно сначала мне скинуть фото себя, потом мы начнем с тобой работу, и я пропишу тебе питание и тренировки. Сначала мне казалось, что это легко, но когда я сфотографировала себя, мне показалось, что это вообще нелегко прислать фотографии свои в не очень хорошей форме. Конечно, когда ты там фотографируешься и выкладываешь в Инстаграм, это с одной стороны, а когда ты... Фильтрики никто не отменял. Никто не отменял. И позы там определенные. А когда ты просто вот перед камерой стоишь... С четырех сторон, это, конечно, привело меня в шок. Это на самом деле и очень часто открывает девочкам глаза, потому что ты видишь себя действительно через призму фотографий, фото, через фотошоп, потому что ты сразу его накладываешь, и кажется, что, собственно, все хорошо. Когда говоришь, пришлите фотографии с 4 сторон,
Были случаи, когда люди отказывались, то есть нет, я не могу, для меня это трудно. Был случай, когда девушка отказалась наотрез прислать мне фотографии, и сначала я хотела отказаться в работе, потому что мне нужно понимать, с каким телом я работаю. Очень часто бывает, что какие-то поясничные лордозы присутствуют, либо межпозвоночные какие-то искривления. На фотографиях ты это видишь, и в дальнейшем при составлении программы ты это учитываешь. Девушка согласилась работать только на питании. Не полезла в дебри спорта, сказала Мария, фото я вам не пришлю, но мы будем заниматься только с питанием. Ну, в этой ситуации я согласилась. В другой бы пришлось бы отказаться. Собственно, такие были моменты. Полиночка, скажи нам, пожалуйста, с какими трудностями ты столкнулась именно на начальных этапах работы? Ну, это, конечно, сбор контейнеров. Это было тяжело, перестроиться, готовить самостоятельно? Да, ну, я всегда, в принципе, готовила, но здесь нужно было все подсчитывать, взвешивать и так далее. Собирать себе еду на день, и это непросто. Я столкнулась с тем, чтобы со временем, чтобы у меня время было на тренировки, так как, в принципе, достаточно загруженный график, 2 работы, и, соответственно, но я все равно находила как бы время, ну, ты меня мотивировала и кнутом, и пряником, вот, чтобы найти время на тренировки. И я помню, что ты мне всегда говорила, что, ну, если ты хочешь, ты делаешь. Да, если ты не хочешь, то ты не делаешь. Это самое рабочее правило. Полиночка, скажи, пожалуйста, были ли какие-то сомнения в самом начале? Что сработает, не сработает? Я помню, ты говорила, что во всем виноваты проклятущие гормоны, что, да. Что во всем виноваты именно одни, никакое питание не поможет, надо идти сдавать гормоны. Кстати, это очень частый момент, когда девушки приходят и все сваливают на гормоны. А на самом деле гормональный сбой — это, как правило, следствие набранной большой жировой массы. Итак, продолжим. Какие сомнения возникали в самом начале работы? Я действительно думала, что это гормоны. Я думала, что у меня какой-то гормональный сбой, что-то с моим организмом не так, может быть, у меня чем-то больна и так далее. То есть какие-то у меня всевозможные версии, отговорки были на эту тему. Но на самом-то деле, как показывает практика, все в порядке у меня и с гормонами, и со здоровьем. Еще, ну, наоборот, только стало лучше, потому что организм освободился от лишних килограммов, которые ему были вообще, ну, ни к чему. Полин, расскажи, пожалуйста, как ты впервые пришла в спортзал? Я знаю, что ты там не была до нашей работы никогда, что этот опыт у тебя был впервые именно со мной, всегда стояла у хореографического станка, и, собственно, этого хватало. Там прекрасная физическая активность, прекрасная прокачка всех мышечных групп, но, тем не менее, в спортзал ты пошла именно со мной. Расскажи, пожалуйста, о своих мыслях, чувствах в тот прекрасный день. У меня был стресс. Честно вам скажу, у меня был стресс. Хотя я прекрасно, да, чувствую свое тело, управляю им, ну, я всю жизнь танцую, но когда я пришла в спортзал, ну, то есть до этого я ходила в спортзал, но это было, я так на кардио, там, часик похожу, в бассейне поплаваю и все. А тут, когда я начала работать с Марией, мне пришлось делать силовые тренировки. А это для меня вообще новость, ну, как бы нонсенс, и я не понимала, как это работает, с чего начать. Мне было страшно, господи, много людей, и все в такой хорошей форме, мне казалось, и я тут такая одна на жире двигаюсь, короче. Ну, мне было, ну, вообще дискомфортно максимально. Первые тренировки, то есть Маша меня вводила постепенно, то есть не было такого, что сразу ты идешь там мертвую тягу делаешь или там присед, мертвая тяга, там, уже все термины знаешь. Да. За год работы. То есть не было такого, то есть мы начинали с маленьких весов, и я в основном работала в отдельном зале, я уединялась, так сказать, во всех спортзалах есть эта зона, где можно растягиваться, там, приводить свою, там, пресс качать, приводить свое тело в форму по-разному, то есть не все выбирают тренажеры, да, силовые. И я уединялась в этом месте и, соответственно, выполняла тренировки, было непросто, и, ну, то есть
было сложно, и у меня был один такой момент с фитнес-тренером. Мне Маша прописывает новые упражнения. Я не знаю, как его делать, соответственно, она мне присылает видео, все это комментирует, но когда ты приходишь к этому чудовищу в виде Смита, ты как бы не знаешь, что с ним делать. И, соответственно, я подхожу к дежурному тренеру, не буду говорить, какого клуба, иначе его уволят, и спрашиваю, говорю, можно, подскажите, пожалуйста, как делать это упражнение? На что он мне сказал: малыш, я работаю. Как бы я, девушки, соответственно, я была в стрессе, который вообще просто, помогите мне, то есть я хочу, я не знаю, я некомпетентна, еще вопрос компетентности тут был, очень для меня важен психологически, потому что я как бы компетентна в хореографической, сфере, но я некомпетентна в именно в силовой нагрузке. Была некомпетентна, спустя год работы она лучше меня расскажет вам, что и с чем нужно делать. Да ладно, не надо, пуха накидывать. Как бы придите, помогите там, я попросила помощи, это твоя там работа, ты видишь, девочка, не знает, как делать это упражнение, помоги. Мне было безумно неприятно, аж до слез, я просто качала пресс, и чуть ли не со слезами на глазах, потому что мне было обидно, потому что я не понимала, как так, человек хочет сделать лучше себя, свое тело, и то есть ты для этого там и работаешь, и как бы, бывают и такие ситуации, нет, есть и много других там тренеров. Положительных моментов, и, конечно, надо быть готовой ко всему, скажем так. И, конечно, Маша меня в этот момент поддержала, она 24/7 со мной на связи, и когда у меня это случилось, я ей написала: Маша, я не знаю, что делать, я сейчас уйду, я не знаю, как это делать и так далее, то есть у меня был полный стресс по этому поводу. Она мне помогла, она мне сказала: слушай, успокойся, иди сделай кардио, хотя бы сделай кардио, успокойся, мы все разберем, мы все сделаем, и ты будешь знать, как работать на этом тренажере. На самом деле каждому клиенту, которому это необходимо, я присылаю подробную технику разбора. Если возникают, опять же, проблемы дополнительные, записываю видео сама, объясняю досконально, какую мышцу приводить, какую мышцу включать, чтобы человек делал в первую очередь максимально по здоровью, чтобы ни в коем случае не навредил своим коленным суставам, дискам межпозвоночным, чтобы это все было про здоровье. То есть мы лечим, а не калечим. Ты работаешь со мной целый год, и, естественно, за год были разные нестандартные ситуации и проблемы, которые каким бы то ни было образом сбивали нас с нашей работы. Расскажи, пожалуйста, с чем ты столкнулась и как из этой ситуации мы с тобой выходили? Были ситуации, были сложные ситуации на самом деле. Во-первых, это смерть моей бабушки. И, конечно, это было непросто, это был стресс, это был для организма стресс. Это, то есть она болела перед этим, то есть я тоже переживала. Но мы на какой-то период взяли тайм-аут. Я не могу сказать, что я там сильно нарушала питание, все равно придерживалась в норме. Но, тем не менее, это все дало небольшие отклонения, но потом я опять входила в колею, потому что Мария мне сразу: все, мы начинаем, все, с какого дня у нас есть там цели определенные, и мы к ним шли. Великий пост мы обсудили с ней заранее обсудили питание, как нам можно сбалансировать его без вреда для здоровья и, соответственно... Без потерь. В первую очередь это потеря животный белок, то есть человек отказывается от потребления белковой пищи. Нужно было найти альтернативу. Альтернативу мы нашли в виде протеина на растительных белках. То есть была такая альтернатива, и, собственно, благодаря этому пост мы прошли достаточно удачно, у нас были также отклонения по весу, в мышцах мы не потеряли, все было очень-очень хорошо. Да, и мы ввели соевый протеин, за счет этого я добирала необходимый белок,
и оставалась в норме КБЖУ. Полиночка, что в течение года помогало тебе не сдаваться? Ты. Ну, помимо того, что я постоянно поддерживала и давала определенный пинок, есть же еще какие-то факторы: самомотивация, отражение в зеркале, что-то еще. Вот что? Это же год, это большой период. Кто-то приходит на месяц и там со слезами, с криками, что я не могу, уходит. Это целый год работы. И причем, когда человек видит результаты быстрые, сразу же, это мотивирует его к дальнейшим действиям. Когда в твоем случае мы видели, в месяц килограммчик-два, то есть плавный откат, мотивация падает у очень многих. Что помогло тебе пройти весь этот путь и не сдаться? Весы. Когда я видела, что хотя бы на 100 грамм, на 200 грамм я становлюсь меньше, мне правда, то есть я понимала, что я все делаю не зря, и что я все делаю правильно. На самом деле еще также вера в себя, да, в свои силы, и мне хотелось дойти до определенной цели, которую мы с Марией поставили. Я не могла ее подвести, то есть у меня ответственность двойная, причем, вот, то есть я не могла ни ее подвести, не могла себя внутренне сдаться как-то, да, поэтому я шла вперед, несмотря на то, что были разные, да, вот, как мы и до этого говорили, обстоятельства и жизненные, и поэтому все так произошло, Мария. Я всегда говорю, если не можешь бежать к своей цели, просто иди, не можешь идти, ползи, не ползешь, хотя бы сядь по направлению. Говорю не только я, так говорят все, но тем не менее это самый рабочий такой инструмент, хотя бы по чуть-чуть, но делать в направлении своей цели, иначе цель никогда не будет достигнута. Полиночка, ты так преобразилась, да, мы все увидим твое до-после. Скажи, пожалуйста, как сейчас реагируют на тебя друзья, семья, знакомые, какую вот реакцию вызывают, хвалят, либо, возможно, кто-то говорят, что кожа до кости, что я тоже слышала от тебя. Какая реакция возникает у твоих знакомых и близкого окружения? На самом деле люди реагируют по-разному, честно скажу. У кого-то есть догадки по поводу моей какой-то пластической операции. Даже такое? Говорят, что сделала пластику. Да. Причем, когда уходит лишний вес, ты меняешься, там тело-то не все, видят сейчас зима там и так далее, а видят лицо в основном, бросается в глаза людям лицо, когда они тебя видят, они тебе говорят: Господи, что с тобой случилось, ты что сделала, что у тебя с лицом, а что, может быть, там что-то себе подколола, что ты сделала? Я говорю, вообще ничего не делала, ни одного укола, я говорю, просто вот как бы минус 20. Они говорят, да ладно, я говорю, вот так вот бывает. Семья как реагирует? Семья, поддерживают? Отчасти. Потому что уже говорят, что я слишком скинула. И... мы успокоим твою семью, в дальнейшем у нас цели как раз-таки поднабрать в нужных местах, все лишнее мы скинули, сейчас начнем небольшой набор мышечной массы, так что, мама, не беспокойся. Мама, не горюй. А так, друзья, многие поддерживают мой образ жизни, некоторые как-то скептически к этому относятся. Возникали ли проблемы на каких-то мероприятиях, потому что у нас достаточно ограниченный список продуктов, особенно первое время, да, сейчас Полина кушает абсолютно все, но придерживается своих норм КБЖУ, а был период, когда мы чуть-чуть ужесточали и придерживались питания, как у спортсмена на сушке. Вот именно вот в этот период, когда ты выходила в рестораны, были ли какие-то проблемы? Если есть желание, то ты себе еду найдешь везде, на самом деле. И в ресторане, и в кафешке, и у друзей. Конечно, там, приезжаю, когда я к друзьям, кто-то отдельно мне готовит меню. Даже так? Да, молодцы да, какие. Да. Какие хорошие у тебя друзья. Любят, наверное. Да, любят, наверное. Полиночка, скажи, пожалуйста, пару слов девушкам, которые только собираются начать работать над собой. Что бы ты им посоветовала, порекомендовала, какие-то свои чувства и мысли сказала по этому поводу? Я бы хотела вам сказать, что никогда не нужно опускать руки.
Все не сразу может случиться. Вы должны идти к своей поставленной цели, если она у вас есть, и четко понимать, чего вы хотите. А Мария вам в этом поможет. Кому нужен волшебный пинок? Пинок, либо да. пряник, всегда пожалуйста. Ну, давай подведем итог и скажем несколько заключительных слов о нашей работе. Сегодняшнее интервью для меня, очень значимо, потому что фактически год работы, и это такая какая-то, точка отсчета, что ли, и для нас с Марией точка отсчета. У нас новый протокол впереди, и питание, и тренировок. Также Мария, у меня нет просто к ней таких слов благодарности, которые вообще существуют в принципе, потому что она для меня сделала очень много в плане поддержки, в плане хороших мотивационных речей. Чтобы вы понимали, она со мной никогда не церемонилась. Но понимаете, с одной стороны, это круто, что у тебя подруга, да, твой наставник, тренер, а с другой стороны, это вообще не круто, серьезно, потому что она тебя знает как облупленную, и когда ты начинаешь юлить, когда ты начинаешь давать себе слабинку, в этот момент включается Мария Костерина во всей ее красе и начинает тебе, нормальненько так промывать мозги. С одной стороны, это хорошо, а с другой стороны, все подумают, что вот, вы же дружите, мы дружим уже более 10 лет, да. И, соответственно, за этот срок она меня изучила, и поэтому тут у нее были ниточки такие, на меня воздействие тоже, и у меня не было вариантов сливаться просто. Я считаю, что любая девушка, которая хочет добиться результата, хочет, не на словах, внутри, которая хочет внутри себя. Да. Внутри себя. Вы должны сначала для себя принять решение, потому что если вы для себя не примете решение, вам никто не поможет, просто никто. Мария даст вам определенный толчок, пинок, по головке погладить иногда. В этом и сделает вас лучше, счастливее, здоровее, красивее. Дорогие друзья, сегодня мы рассказали вам историю о минус 20 килограмм за период в год. Это самая верная стратегия, медленно, но верно. Если у вас возникли какие-либо вопросы, либо какая-то тема показалась вам интересной, пишите в комментариях, мы с большим удовольствием вместе с Полиной будем отвечать на ваши вопросы.